парень, который захватил своим голосом, это Марлен. Официанту кафе с кухні кухней Марлену с Крыма удалось полуныты сердце Ани Лорак. Произошла на сцене, как будто вот это была история одной любви. Мне было очень приятно, когда Нилора первая повернулась, я пел ей. Кто сможет быть достойным соперником? И я решила, что это будет девушка. Она действительно напоминает мне меня в юности это будет замечательная девушка, которую зовут Алина. Алина проехала на шоу в надежде, что ее голос сколыхне родное село. Та ей удалось не только сподобатися миллионам глядачей, але и потрапити до команды Ани Лорак. Я безумно была рада. Поверну за мой тренер, которого я хотела. Только что когда ты мне скажешь прощай, как глаза твои синие мы все успели в конце еще, как вообще все классно было, я очень рада, безумно. Я выбрала для вас легендарный хит стинга Stinga... Desert Rose. Почему я выбрала эту песню? Потому что здесь есть мелизматика, которая вот есть и у Алины, и у Марлины. Есть распевные ноты, да, в припеве, когда можно красиво показать, чтобы голос лился и раскрыть свой тембр. Мне показалось, что это будет интересный дуэт. И очень хочется, чтобы вот они смогли себя в этом раскрыть. Контакт все-таки очень важен, когда люди поют вместе, чтобы глаза в глаза. Знаешь, и тогда ты даешь ей право пения, а она дает тебе. Есть какая-то напряженка вот такая. Вот каждый хочет доказать, что он лучше, там кого-то наоборот загнать в угол вот такое. Ну, но ну это, это борьба. Я готова сделать все, чтобы идти до конца. Денькова Аліна. А проти неї співатиме хлопець, який полонив серця сотень жінок. І схоже, його тренер не стала винятком Марлен Каримов. Tchau, How much hard in my why you what we how we how we don't walk it. I ain't I dream <laughs> Браво! Алина! Марлен! О, Боже мій! Я думаю, Стіндес там зараз дивиться і за Алиночка, ну хіба так можно? Я там плакала, хорошо, что у меня не мокрые волосы, меня бы тут зараз током забыло, от вас такая электрика шла. Марлен, спасибо. Дуже очень хорошо, что вы, по такие нам видали. выдали, правда, дорогие наставники? Супер. Сережа. я не знаю, что сейчас делать. Ани Лорак снова. Ну, можливо, порадуешь. Было ощущение, что именно Марлен и пел в оригинале. Устинга. Стинга Реально ощущение, что именно твой голос там и звучал изначально вот. Что касается Алины, да, было слышно, что это несколько в новинку Но ты абсолютно окунулась, скажем так, в предлагаемые обстоятельства Как это там обычно у актеров бывает По-моему, у тебя здорово получилось В целом, вы передали атмосферу, а это главное Ой, Мы одну версию а еще один комментарий Спасибо. Заспівано дуже гарно, і е, мені буде важко робити якийсь вибір. Я єдине хотів сказати, частково трошечки дует був несправедливий, тому що він був ніби в сторону Мерлена більше, е, ніж в сторону Ані. Ну а це я так не вважаю. Ну, ні, ну, ну не. це ну, це, твоя... це моя думка. Да, тому що більше більше було де розкритись. Ну хороший дует. Дякую. Це гарний дует. дуже дуже гарний. дует. Радеш Тамара. А що ви думаєте про цих двох? Я думаю, что действительно очень хорошо прозвучал дуэт. Но я понимаю, что Марлин просто в этой музыке купался. Вообще дуэт сложился, потому что показали и вы, и вы свои возможности, то, что вы можете восточную мелизматику. Спасибо вам большое, что прозвучал такой номер. Спасибо. Да. Чем да, Потому что вообще очень сложно составлять дуэты, да? Очень. Вот как? Э, один одно в одном стиле, другой в другом. И я э, себе какую вот сделала установку? Что я буду выбирать э, людей, которые владеют каким-то э, одной манерой пения досконально. И в данном случае мелизматика была вашим коньком. Я повернулась э, на э, Алину и на Марлена, потому что мне очень понравилось, что вы досконально владели. И я подумала, что... Э, вот эта песня, где Стинка сумел объединить современный ритм с восточным, будет очень подходить вашим голосам. И, конечно, так случилось, что иногда мне казалось, что татарская кровь, конечно, берет свое, да, это все-таки, ну, это природа. Но Алина абсолютно достойна Человек сегодня сделал шаг вперед и, и навстречу к себе лучшей. И она сегодня достигла большего результата. Поэтому мы берем эти Я перед тем, как сделаю свой выбор очень сложный, вас хочу, ребята, настроить. Чтобы быть настоящим артистом, это ничего не значит первый, второй, третий. Все зависит от вас. Вы режиссеры своей жизни. шоу yeah, остается. В шоу остается Марлен. получилось. Круто. Отже, я оголошую час для крадіжки. Подумайте. Только слава. Только слава. Може. Только слава. На цьому все. З Богом ми в тебе віримо, але, на жаль, зараз це все. Ми не Мені теж дуже складно переживати цей момент, але такі є правила і вони безконтрольні. Обідно. Обідно, тому що я того добивалась ішла к я Ну і такий просто на такому етапі просто кінець. Це для мене обидно, але я не останавлююся все одно. Мені більше сподобалась на сліпому вона. Ну я ж теж да. на Так, більше? Вона. Я повернулась к Я повернулась и вы повернулись, да? Я тоже, да, да. Мне она больше, чем сегодня, понравилась. Есть люди, которые в дуэте пропадают немножко. Вот она одна, когда выступала, да, она... И, конечно, он был более убедитель. просто. Да, конечно, да. Наступной недели. На вас чекает другий раунд найгорячейших вокальных боев року. Еще трошки мы почнем кидаться. Здесь 220 вольт. Боротьба наберет шаленых обертів. You, put your now, baby. Это не баттл, это разборки. справжней пристрасти. Ааа, снова не повороты доли. Разрешайте в прямом эфире! Десятки разбитых мрий. Ну тут заплаканье очей, тут за Вольно прощаться с людьми, которые тебе стали близки. Та лише один шанс бути врятованным. Почему вы так рано всех обрали?